Сердце любой бани – это, конечно, печь. И то, как оно будет биться, зависит от множества факторов. Количество оборудования на рынке банных печей представлено сотнями моделей и тысячами модификаций. При таком изобилии обычному потребителю определиться с выбором непросто. Ведь хочет он, чтобы печь была красивая и служила долго, чтобы грела быстро да пар выдавала легкий. Еще, чтобы дров расходовала поменьше и как автомобиль не стоило. Большинство печей изготовлены либо из толстостенной конструкционной стали, это так называемые тяжелые печи, либо из тонкостенной нержавеющей стали, которая применяется при изготовлении легких печей. У каждой из вышеперечисленных сталей, безусловно, есть как плюсы, так и минусы. Комбинированная толстостенная топка печей «Костер» – это симбиоз сильных качеств обоих типов сталей. Низколегированная сталь отличается повышенной жесткостью, что минимизирует деформации несущих вертикальных стенок топки. Элементы конструкции топки, испытывающие термическую перегрузку, изготовлены из высоколегированной нержавеющей стали, которая исключает прогорание при температурах, равных температуре горения дров. Конструкция топки печи «Костер», в отличие от классических топок, более высокая и узкая. Благодаря увеличенной высоте площадь теплоотдающих поверхностей топки значительно больше, а за счет узкой конструкции контакт пламени с вертикальными стенками топки значительно усилен. Как следствие, нагрев воздуха во всех помещениях бани происходит эффективнее и быстрее. Коллектор топки печей «Костер» также значительно выше, чем у других классических печей. При этом рассекатель пламени расположен в верхней части коллектора. Это способствует более полному сгоранию дров, что увеличивает КПД и значительно улучшает нагрев камней. Верхняя пластина коллектора изготавливается из нержавеющей стали и имеет вогнутую форму. Благодаря этому она является эффективной парообразующей поверхностью, предназначенной для получения перегретого легкого пара. Канал подачи воздуха в коллектор, также изготовленный из жиростойкой нержавеющей стали, обеспечивает эффективный дожиг уходящих газов и защищает заднюю стенку топки от прогорания. Для достижения максимально комфортного микроклимата в бане, помимо кожуха конвектора, в печах «Костер» используются также промежуточные конвекторы, которые разделяют конвекционные потоки. Перегретые потоки, создающиеся между стенками топки и промежуточным конвектором, направляются внутрь каменки, нагревая и вентилируя камни. Более мягкие и комфортные для человека потоки, создающиеся между промежуточным и внешним конвектором, направляются в помещение парной через боковые отверстия. В конструкции банных печей «Костер» применено запатентованное техническое решение, которое позволяет переводить работающую печь в режим стабилизации горения. В момент затапливания печи зольник открыт. Благодаря этому воздух подается в нижнюю колосниковую зону топки, где происходит активизация горения. Пламя отдает свою тепловую энергию как на конвекционно-образующей поверхности, так и на стенке коллектора, нагревающего камни. После достижения в парной и смежных с ним помещениях заданной температуры воздуха нужно плотно закрыть зольник. Через специально оборудованные в верхней части топливного канала воздухоподающие отверстия воздух, необходимый для горения, будет подаваться сразу в коллектор. Мощный нагрев камней продолжится, тогда как нагрев конвекционно-образующих поверхностей уменьшится. Данный режим является щадящим для топки и позволяет увеличить эксплуатационный ресурс печей, а также значительно снижает расход дров.